Всем привет, ребята! Вы на моем канале МС Тоха, и сегодня мы будем играть на зомби. Артем, на, я тебя вот сюда положу. Со мной тоже один ютубер сидит. Скажи. Да, я так вот. Тёма. Из канала МС Тёма. Это в эту сторону так, что? И тут еще буду в телефоне сидеть. Спать, тут цветы руками заваливаешь. Хорошо, Сыня, в эту сторону, как Кристина спит. Пока ложись. А у меня на зарядке стоит. Где бумажки? Тогда я... Блин, лагает. Артем, я тоже начала подвисать. Мама. Всем привет, с вами Тёма. Сегодня мы будем снимать моментом. Вот как видите, Тёма тоже видео снимает. сейчас на него нажимаю. Я другом не достала, сейчас будем достраивать. Здорово, братан. Здорово, братишки, точнее. И Сережка. Сережка, скажи мне привет. Да это у тебя есть? Скажи привет, Сережка. Привет, Сереге будет тоже канал? Наконец-то. Реклама. Ура, 10 уровень. Сейчас я последнюю партию играю и заканчиваю на этом серию, а потом, может, еще про паркурчик снимем. Да, Тёмыш? Будем еще про паркур, Сережка, снимать? Потом. Да, потом, как это видео снимем, да? Зальем на ютубчик. Тёмыш, на меня ссылочку оставишь? Ты же умеешь ссылки оставлять? Покажи мне. А хоть посмотрю, как мой брат кидает ссылки. Люди, вы только не думайте, что я какой-то хитер. Ах вы! Вот эту, что я играю?
Да, мы просто красавый, да, Сережка? Да. Как думаете, крышу строить? Как вы думаете, крышу строить? Ну Так и что? хочешь, Артем. Тута. Давайте построим. Я тоже. Мам. Только. Давай. А, сейчас мы подберем. Сколько? Ого, мне тебя не кинули. Промазали. Мы идем убивать их. Туя-яй. Спрятались. Как вы? Да, скажи. Ну-ну-ну. Ну. Я вас поймаю. Блин, ушли. Ай, блин, ушли. Одного поймали. Артем, ну я ссылку на твой не буду уже оставлять, потому что мы раз за разом на твой канал ссылки оставляем, да? Только любят цветы. Так кого это волнует? Просто сделай наклейку, не содержит камелон. Ладно, всем пока, с вами был МС